Друзья, это душевая с душевым поддоном в строительном исполнении. Очень часто нам задают вопрос, какого сделать размера душевой поддон. Для себя мы определили, что данная ширина должна быть не меньше 80 сантиметров. Вот я довольно-таки не совсем маленький, и мне достаточно этой ширины. А вот длину мы делаем как минимум на 10 сантиметров больше. Для чего? Для того, чтобы мы могли отступить назад и иметь возможность настройки душа, не находясь под ним.